Итак, добрый день, уважаемые коллеги. Начинаем наше очередное занятие по английскому языку. Сегодня у нас в гостях профессор Вардан из Австралии. Слово предоставляем нашему коллеге. Мы выключаем все микрофоны и камеры. Я не вижу презентации. Сейчас загрузим. Yeah, if we turn off the video, yeah. Сейчас. Посмотрим, я загружал. Я видел вашу. Да. Сейчас загрузим просто заново. Сейчас. Ну да, уже вижу. Да, управлять можно кнопкой с левой стороны внизу. Да, я видел. Все хорошо, пожалуйста. Good evening, ladies and gentlemen. Yes, clearly I can hear now. It's very good. What about you? Can you hear me? Yes, okay. Okay. Yes. Good evening, ladies and gentlemen. My presentation about training technology in virtual reality for written of article and translation to English. Я дальше буду по-русски говорить, при необходимости буду переходить и на русский язык, и английский язык. А может быть по-английски говорите, но медленнее, хорошо, нам будет полезно очень. Помедленнее, да, но по-английски. Окей. Погромко, ага, хорошо, да. Окей. Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Vardan Makarchan. I am born in Republic of Armenia long time ago, 63 years. Now I live in Sydney, Australia, start in 2001. I am engineer. My education in Yerevan Polytechnic Institute, now State University Engineering of Armenia. My presentation about my experience for creation of article and translation to English. It is a very original technology because I no study one day in English. Nobody, nothing. All my experience for 50 years experience, I use only my environment and myself study in English. I have bad experience for help from same teachers, translator. It is very expensive, very bad work for me. Long time I dream about publishing my article. It's very big problem for me because I have all degree in Soviet Union for this degree recognized in Australia. I have some colleagues in discuss from maybe I know good speaking English, maybe my English bad. I am professional. I have some knowledge, it is no problem. All my colleagues understand me, I explain maybe in grammar no good. First my colleague interested no grammar, no English, no accent. My colleague interested my professional knowledge, my professional experience. In for my colleague, I expert.
in my field. I long time think, search, no finding good courses, good translation, computer system. My wife in teacher in English, 25 years in teaching English. No help me because I very no good schoolboy, because no have base experience in teaching, because in English teaches me in small, I am very old, no good for teacher using my knowledge, my resource for no have base experience. Thank you, Akhtar. I understand you. Okay, I start is following system. My system is very simple. First, I did some position for base. First position, if you prepare, create article, you need know this article publishing rule. It is very urgent situation. Article no in не вообще, only for the article, for one publisher, no in for all publisher. Publisher have rule about prepare this article. It is guide, after guide for author. Need study this guide, because guide is very good. I after before finish my my presentation, I explain my technology for really article, because today I finished this article. It is from Encyclopedia in Information Science and Technology. It's IJ Global to publishing these 10 10 томов. Это энциклопедия. Это новое издание. Это третье издание этой энциклопедии. Она издается в Америке. И мне очень приятно, что вот сегодня я наконец ее загрузил. И она будет опубликована. 1 июля эти 10 томов выйдут. This technology starting need study rule, publishing rule. Second step, you need create in title. Title is very urgent step, because title in illustrate your вашу цель, должна показать вашу цель, которую вы закладываете вот в этот вашу презентацию. Ну да, да, goal. И you need prepare, think only in English, using title, in your knowledge, in your brain, need maybe half pages abstract for your article. Abstract need only in English. After you prepare this abstract, you need separate all keywords in from your abstract. You find it maybe 10 keywords. You starting in search same
article, no article, maybe it's different field, different area, doesn't matter. You need finding from internet, from library, from maybe magazine, maybe your bibliotheque, doesn't matter. You need finding some article. Maybe this article in, for example, maybe 10 article, maybe 15. I starting 10 article. After I go to 20 article. Now for my last work in for encyclopedia, I use 15 article search. After you finding this article, you need collect in this scientist, maybe in абзацы собираете и потом суммируете некоторый объем. И потом этот объем начинаете прорабатывать, по мере его насыщаете уже вашими мыслями. Поскольку вы написали абстракт, то вам будет легко ориентироваться, потому что у вас есть уже англоязычная версия ваших слов. Конечно, там много лишнего. Наверное, из этих, ну, скажем, 100 страниц, у вас получится в конце 10 страниц. Вот, окей, сори. You prepare this article maybe 100 pages, separate, you finding in base your article. This base only draft, with no finishing article. You need this draft article for two. Драфт это что такое? Драфт это черновой вариант. Драфт это черновой вариант. Значит, you have draft article, you have два пути. One to your editor. This to editor, editor in read, maybe this no good way, because editor only no understand your draft, go to expert review or review. This no good because maybe review no reviewer. No understand your article because it's no good in English now. Maybe your article, draft article, have some idea, your idea. Because English no good now. You need help from specialist in English. Only English. Because this specialist check no in idea in your draft article. I check in гладкость английского проверять. I am help for example, I live in English environment. For my neighbors in Australia, this florist man. It is no in engineer, no in specialist in, only no understand in English, read in magazine, newspaper. Say, Terry, please read this, my article. I no need you understand. Only say, it is English or no English.
After some steps to different, I received in article in good, in gladki, good English, for read, for it, only for it. It is no in idea, no in specialist. After I read to this article, myself, work myself. Because all one words, one sentences, one abstract, you need all check. After, go to review. In my experience, only IGL Global Publishing in USA, I have experience of maybe 4 years, good experience, because after review I received very good for по содержанию in evaluation, review evaluation. I read this evaluation. Maybe I know in я не согласен, может быть, но там бывают хорошие вещи. After I now start my work, because this work in very hard. Maybe I understand this you need to translate this professional translator. This no good for me, because professional translator no understand my idea, because my idea is only my brain. I maybe I have different experience. In teacher, one teacher, one colleague, good speak English, only work in Russia. I am working English. Starting two article. One article my technology. Second article, Russian, my colleague technology. Article only in Russia. My chapter also in Russia, because my colleague said, please in write in Russia. After I use this technology in translate only one sentences in because this my article, I understand all in Russia. After checking English no in 100% same as translator. Doesn't matter, this teacher, this professional translator, this Google translator, maybe is Socrates translator, doesn't matter, this big more translator computer system, computer program is checking all the might. Not I you need only use your knowledge, your brain, because in from Russia to English maybe no same in предыдущее, что я вам объяснял с английского на русский. It is very different, maybe not in hard, maybe hard. It is a very different situation. For example, I have last three articles in last year, 2013. Three articles, one chapter, one article for magazine, one article for encyclopedia. First article in my technology, because I have 5 quarter, it is a very lazy quarter. I use only my technology, I finishing, it is very good, no in bad evaluation from reviewer, it is okay. Second article from magazine, use only my Russian colleague from Tomsk State University of Control System and Radioelectronics, Professor Kataev, write in English, in Russia.
After translate, use in Google Translator, knowing all. Only sentence, maybe word, does a check. After, use some computer program for checking. In prepare, go to review. I received very bad, evaluation from reviewer, three reviewer. Some reviewer no understand translator and say no understand. Starting my work with editor, I say I no agree this evaluation. Editor say okay, please you finishing after different evaluation. It is very long, maybe 6 months. 6 months. It is email from editor for me for my quarter in Russia. Finishing. It is very no good for me because I work all day. It's different. I work only me in encyclopedia from directly to editor of chef, this encyclopedia. This I very very believe this work because я еще раз убедился, что моя первая технология правильная. Сейчас просто я пройдусь по этим. Сейчас, минуточку. This slide show some teaching strategy in my base idea. Because I have some systems, I illustrate my systems, you see. It is only my old system, algorithm. It is result. This book, in I have chapter, this 2013, chapter. This encyclopedia, I have chapter. This 1, 2, 3, my work in IJ Global Publishing, every in have chapters. And this book very interesting because publishing IJ Global reviews 10 years publication and finding approximately 8 article for сборник лучших статей. Вот здесь вошла моя одна статья. И в конце я хотел I explain you my award in Russia because this I only one no Russian citizen received this words about innovation in education systems. Thank you for your attention and good luck in future. Спасибо. Thank you very much. Очень. It's very, very good. I would like to know. You have a two way for yes. For prepare, да? For prepare article. Yes. Two way. No, yes, two way. One way use in only English. Uh-huh. Second way in prepare in Russia. After translate use some system maybe. Helping from colleagues, maybe in professional synthesis,
only second way very long. Very long, но in но не тяжелый, легкий. First way in. What you recommend, first or two or second? What you recommend? If you prepare prepare article only yourself, use first way. If you prepare a collective article from quarter, different quarter, different specialist, use Russian, Russian, because only Russian you have chance prepare good article. It's very interesting. It's very interesting. Thank you very much. I would ask. Спасибо вам. You said what you started English independently. Yeah, your wife is English teacher, да? But you started independently. Could you tell us about your English? How you studied? How did you study English? Я много раз пробовал учиться, у меня ничего не получается. Когда коллеги уже не придирались к моему английскому, я очень спокойно сейчас общаюсь даже с совершенно незнакомыми людьми. Может, говорю с ошибками, но стараюсь говорить то, что я знаю. То есть, если я не уверен, то я лучше смолчу или попрошу извинения. Вот так. Но я вообще-то стараюсь, когда говорю, к чему-то готовлюсь, но я сегодня не готовился к презентации. Если бы я знал, что вы будете настаивать, чтобы я прочел там, что написано, я бы обязательно подготовился со всеми произношениями, акцентом и так далее. Но просто я говорил так спокойно, как бы говорил без подготовки. То есть то, что я вам сегодня рассказал, я мог бы рассказать и в прошлый раз, и позапрошлый раз, и всегда. Но не сейчас, конечно, я сейчас очень занят. Но как немножко освобожусь, давайте я что-нибудь вам приготовлю, и чтобы вы, в общем, имели представление о моих знаниях. Хотя я живу в англоязычной стране, но я не употребляю английский язык, потому что ходить в магазин или на почту, платить там по счетам, для этого супер английский не нужен. Фильмы здесь очень плохие, я их не смотрю. В основном вот только артикли помогают, поэтому если вот я вам присылал Александру Александровичу мои английские статьи, могу вам тоже прислать, господин ведущий, можете посмотреть. Они написаны на очень высоком академическом английском языке, потому что я вот пользовался, то есть я не хотел второй раз изобретать велосипед. То есть есть готовые фразы, даже они не относятся тому, что вы пишете. Если эти фразы вы пропускаете через свои идеи, только используете. Ведь английский язык чем хорош, чем отличается он русского? Он очень конкретный, он очень автоматический язык. Поэтому я что, в чем убедился? Если вы по-русски очень грамотно напишете, то переводчики на Google переводят его очень хорошо, качественно. Ну, вам остается просто проверить на понятливость. Но поскольку это ваша идея, вам уже через английский, по предложениям, конечно, может, по части предложения, будет все понятно. Я, как присавтор, абсолютно не знаю английского языка. Это, конечно, мне сложно. Они уже полностью мне доверяют, что я перевожу. Но я, конечно, не успокоюсь, кому-то еще пошлю, наверное, кто владеет английским, чтобы они посмотрели на кладку. Спасибо. Извините, что долго отвечал. Okay, thank you very much. I have a question. Yes. What's your job? Yes. Can you hear me? What is your job? Ah, my job. Ah, okay. My position. I have very
more position. First, my position, I 2001 with my partner, I create a very interesting university, and name is university, first name, All Armenian Internet University. Now, Triple H University. In register, Triple H Hamalasaran of HHH Technology Incorporation. HHH Technology Incorporation, it is association, non-government association, in have business name HHH, Triple H Hamasaran. Triple H Hamasaran, это армянское название Triple H University. Ну, при регистрации нельзя было употреблять слово университет или юни. Вот так, my job in Australia, I CEO and rector this university. I have 50% this university, other 50% my partner, Michael Vukasian. Our university in for Armenian teacher in round the world. Is all country, you know, because three Armenian family living this country have one church, one political party, maybe three party, and one school. School teacher in no in professional. These same people if speak in Armenian. People need help, need training from professional. It is very expensive process go to Republic in Armenia, in government, Armenian government only in Armenia. It is very long distance, very expensive. Maybe from around the world, 15, maybe 13 people every year go to for 1 month in training in Armenia. It is no good situation in prepare in internet training systems. This internet training system working in only automatically. Every teacher my in my network have some computer system for help for prepare in lesson to prepare in handbook, maybe in same material from teaching, in have the chance go to our electronic library. I no have chance help this teacher. I go to my Armenian colleague because our university have Yerevan in Armenian branch. Some colleague help for me. This is my Australian job. My second job, I Astrakhan State University in Russia, professor in Department of Information Technology and Electronics. Because my degree all in from Soviet Union. I have Russian university professor. Attestat and Doctor of Science Engineering from BAC, Russian system. In Astrakhan State University, I go in every semester for only for examination because I teaching from webinar systems. Now I think this system in used in different university, for example, in Penza State University for publishing technology. Sorry, my long explain. Thank you. It is very interesting. Could you tell, could you show for us your webinar system?
Next time. Oh, okay. Okay, okay. My webinar system, I use vzik.com system because this is a very good system. So I have private account. I use next week I have in Probne experiment webinar for my student. I sent you and Professor Andreev in invitation to this webinar. You have registration in VZIK? Do you have a registration in VZIK? No. Could you send your link? Please register. It is free. No problem. I send you and Achter in Andreev in my invitation for to my experimental webinar for my student in Astrakhan State University. It is approximately in Russian time, in maybe night time, in for me night time. For you is okay. 7 o'clock. You are at home. At 7 p.m. or I? Yes. P.m. Moscow times. P.m. No, Moscow time, 7 p.m. I send you invitation about in this webinar. You show my webinar technology because every maybe 2-3 days ago I read Professor Andreev webinar program and some idea about Professor Andreev webinar. I understand very good. I know very good. My webinar system same different because I use in for student work рабочие тетради, work paper, maybe work sheet, and it is very different. Please go to my experimental webinar and look. No book, no workbook, work paper, maybe, because this no book, this in only paper. This paper, every webinar member in working. For my webinar student, working in same system. One monitor, two monitor. One monitor see in webinar presentation, second monitor in this work paper. And student sign in пустые вещи, он заполняет по мере изучения вебинара. И потом это присылает мне после вебинара. Я уже могу его сразу проверить, как он понял вебинар, без его опроса. Потом, конечно, у него будет контрольный опрос, examination и так далее. Но это я вообще не готов к этому разговору, поэтому по-английски не буду вам говорить. Of course, no problem. Тем более я и не думал. Could you write your link internet yeah, in chat? Я, значит, чат не люблю пользоваться чатом. Извините. Интернет-адрес я написал. У меня один адрес его. hhhuniversity@hotmail.com. Хотя я вам буду посылать приглашение на вебинары через другой адрес, который Астраханского госуниверситета. Потому что официально я профессор этого университета и покупал вот этот аккаунт через этот университет. То есть я платил, но он официальный сайт. This official account for official webinar. Because this webinar system in education system. Но, к сожалению, я не хочу
проводить экзамены, окончательные экзамены через эту систему, обязательно поеду принимать экзамены в Астрахани, в мае. Mm-hmm. А how many students do you have in Astrakhan? Now 16 students. My account have chance одновременно 25 студентов. Mm-hmm. Так что я могу вас еще 7 человек пригласить. 9 человек пригласить. I don't know about to monitor. Вот сейчас у меня два монитора. Every student must have to monitor. Every student. Yes. Mm-hmm. How much time have student after your webinar? My webinar duration in 100 minutes, 10 minutes for 10 minutes for some update in installation, 19 minutes only webinar. Mm-hmm. When the student must do their test after your webinar, он сразу делает, что ли, вот, или имеет возможность подумать? Нет, смотрите, я во время вебинара делаю обыкновенную презентацию, конечно, объясняю очень подробно, показываю на слайде, ну они видят этот слайд, слышат мой голос иногда. А вот здесь на втором экране у них уже есть предварительно полученная рабочая тетрадь. На этой тетради они работают. Заполняют. Это фактически PDF-файлы, на которых можно заносить пустые вещи. Я начинал с самых простых вещей. То есть я им давал, значит, эти тетради, где есть все сложные чертежи, которых чертить очень сложно. Мои предметы там непростые предметы. Это инженерные предметы, вот скажем, силовая электроника. Ну, Андрей, вы лучше знаете, что это там много чертежей, что если бы один чертеж начертить, пол урока пройдет. А я им даю готовый чертеж. Но он без надписи. Некоторые вещи там отсутствуют. Я на экране показываю уже готовый чертеж. Они вот эти вещи, и там есть не готовые, они заносят в эту. И по этой тетради, и вот этой заношенной вещи уже готовятся. Это первый этап. Второй этап более сложный, когда есть что-то написано, что-то надо записать. Если ты внимательно послушал вебинар, понял, то ты запишешь правильно. Если нет, запишешь неправильно. Я по этому неправильному ответу уже пойму, что он не понял. Значит, это я себе трудную задачу, но зато они все 100% сдают экзамен. А вот я неправильный вопрос задал по-английски, но они в реальном времени отвечают или имеют неделю, день после вашего вебинара сделать ответы? Смотря по заданию. Если во время лекции эти вещи, то они имеют возможность подумать, работать. Если это практическое занятие, я же все занятия провожу через вебинары, и лабораторные работы, и практические занятия, и там контрольные работы, курсовые работы, и лекции. Вот ответы, конечно, и в асинхронном режиме бывают, и в синхронном режиме. Ну, смотря, это от предмета зависит, от темы зависит. В общем, я лично получаю большое удовольствие от этих вебинаров. It's very hard work for teacher, I think. Yes. Но, смотрите. Too hard. I understand. It's very hard work. It's only first time hard. Second time I use only automatic system.
in no I no teaching. Teach my avatar. It is automatic avatar. Teach. Teach no me. Teach avatar to student avatar. It is very easy work because it is only цифровые системы. Там очень легко. Ты фактически вот как бы сказать, вода из одного сосуда переливаешь в другой сосуд. Аватар, teacher аватар, студент аватар. Здесь самая главная проблема иметь интерфейс. Интерфейс from my brain to my avatar in back. From avatar to brain. Вот эту систему сейчас, вот вы, тот проект, где вы тоже с нами соавтор, спендинг, если, конечно, выиграем, тогда, значит, вот наши коллеги из Томска обещали вот эту часть сами сделать. Они занимаются давно мозговыми такими вопросами, и этот аватар, в общем, удастся, наверное, эту систему, интерфейс, удастся сделать. Сейчас на вот уровне идеи пока. Ну, так, некоторые подвижки. Если бы это была готовая вещь, о чем вы говорите? Это вообще бы не было бы интересно. How many students are studying in your, at your university? In Armenia? Yes. I have around the world 500 Armenian teacher. Teacher work me every day, 24 hours, 7 days a week, because it is only automatically process. I know in... То есть я с ними не общаюсь, это просто автоматически система проходит. Я просто периодически обновляю систему, но иногда, конечно, бывают вопросы, когда эти 500 учителей, ну, приблизительно 500, работают все время в нашей системе. Это бесплатная для них система, и мой партнер, он вложил эти деньги и вкладывает. Мы ничего не зарабатываем с этого. Что зарабатываем, вкладываем. И иногда, в общем, если мне надо поехать в Россию, и мне платят вот эти за билеты и так далее. То есть все обучение бесплатным является? Обучение для для учителей бесплатное. А учителя повышают квалификацию или получают базовое высшее образование? Нет, они вообще получают... Посмотрите, в чем дело. Если раньше я только по-русски расскажу, потому что это вам интересно будет. Вряд ли... Хотя ваш аспирант, наверное, столько понимает русский, и вот для него тоже будет интересно. Значит, до недавнего времени, то есть лет 5 тому назад, эти школы, которые существовали не в Армении, а в других странах, в Австралии, в Америке, в России, это были школы воскресные или субботние, куда ходили, чтобы учить только языка, то, чтобы не потерять свою идентичность. Но тамошние учителя не профессионалы. Просто люди, которые грамотные, они пытаются учиться. У них не было материала, но с этим понятно, что мы им помогли, дали. Но с некоторых пор правительство, ну, скажем, в Австралии, поменяло, значит, свой подход к национальным школам. Сейчас оно требует, чтобы учителя также прошли переподготовку, так проходят переподготовки в нормальных школах. Скажем, в Австралии каждые 3 года каждый учитель должен пройти трехмесячную переподготовку. У нас там длинные каникулы есть. Вот как раз сейчас эти длинные каникулы. Вот за это время, я не так сказал, 6 недель. Не 3 месяца, а 6 недель. Ну, в общем, вот этот процесс делается через нас. То есть эти учителя проходят вот эту систему в автоматическом режиме переподготовки по их части. Там всего 4 предмета.
Это армянский язык, армянская литература, история Армении, география Армении. В этом в контексте всех возрастов, начиная с детского сада и кончая 12 классом, то есть high school. Потому что в этих странах, как в Армении, в Америке, в некоторых европейских странах, люди, которые кончают местные школы, имеют возможность по национальному языку пойти сдать High School Certificate Examination и получить баллы. Некоторые выбирают именно армянский язык, считая, что его легко учиться, но там очень строгие требования, и вот мы для них вот готовим вот наших преподавателей, чтобы они участвовали. То есть потом из Республики Армения они получают сертификат, что они прошли переподготовку. И только после этого они могут работать в этих школах. Хотя школы содержатся за счет этого, диаспоры. Государство не платит. Но оно следит за их переподготовкой. У меня все. Окей. Актер, вопросы есть? I think it's very interesting. Could you next time tell more about your system, about your education system? Okay, please, only after 1 month, because I now very busy. I today write to Professor Andreev my position about my Armenian colleagues in у них аккредитация намечается, и они просили мне помочь. Вот я сейчас пытаюсь из воздуха сделать 9 отчетов. Посмотрим, как получится. Вы извините меня. Хотя у меня сегодня хорошее настроение. Во-первых, сын приехал, и я загрузил эту энциклопедию. Я считаю ее самой моей хорошей работой. Я в следующий раз уже на примере вот этой новой статьи, которую пишу с томскими коллегами, подробно объясню вот вторую систему перевода. Как раз она будет в виде вебинара сделаем. То есть я подробно опишу, даже послушаю ваши советы. Потому что я там кое-что и сделал, может, не так, как мне советовал Google переводчик. I would like to know about your son. What profession he has? My son officer, security officer. Он занимается системой безопасности. Okay. Could you tell for us about your education system in your webinar system? Ну, в принципе, оно похоже, вот то, что профессор Андреев учит в МГУ. Но вот отличается только вот этими рабочими тетрадями. То есть, когда слушатели не только слушают, но и работают. Вот отличие вот в этом только. Хотя, я думаю, что со временем можно и перейти к этому автоматическому режиму обучения. Конечно, это очень трудно будет первый раз, но потом будет легко. Вообще-то моя идея написать готовую программу, когда, имея, можно, контекст, через эту программу подготовить вот эту систему, передать дальше. Your approach can use if you teacher the technical subject, but if yes. You have a humanitarian, it's a system I will only teach technical, no humanitarian. У меня есть, кстати, это будет интересно нашему ведущему, у меня в Астрахани есть одна, она не моя ученица, она даже где-то один из руководителей, она в этом. И то заместитель учебно-методического управления, что она психолог. Вот она обратилась мне, чтобы
Я ей помог, и она по моей системе сделала. Я сейчас поищу, у меня должны быть сохранены. То есть я вышлю текст и эти, как это говорить, эсты, которые она сделала по моей системе, под чисто психологическим вопросом. Посмотрите, вам будет интересно. Потом можете связаться с ней, он достаточно грамотный человек, можете пообщаться. Вот это единственное, что среди гуманитариев. Все остальные, есть педагоги, но они чисто копируют меня. Чисто полезные вещи я только вот из Астрахани, я из Томска получил, от профессора Катаева и Корикова, профессоров. И вот Бажай и Бершанский, вот их Александр Александрович знает. Вот это из Пензы. Хотя я, у нас работы только начинают. Я очень надеюсь, что у нас хорошие результаты будут и с Александром Александровичем. Я очень надеюсь. Я сам специально напросился к нему, в общем, с авторы. И я очень доволен. Спасибо вам большое. Здравствуйте. Вам спасибо. Мне нужно... I need to study your method. Вот сейчас говорят муки, понимаете, это надо написать статью обязательно о вашей идее, потому что современные massive open... Я знаю, муки online, это, понимаете, они, для... они нет, делают... это они же на большое количество людей ориентированы, а у меня индивидуальное обучение. А после поэтому... того, как вы... Нет, после того, как вы автоматизируете, вот в перспективе, это будет... Да, но это не будут муки, потому что все равно автоматическая система будет работать с каждым студентом в отдельности. Вот идея вот вся в этом, что каждый студент имеет своего персонального аватар-учителя, который его будет учить и подстраиваться под его индивидуальные свойства. Вот самое главное... Достоинство вот моего метода это виртуальное обучение. Это больше самостоятельное обучение, чем под тичером. Просто тичер контролирует процесс. Поэтому иногда вот ну, в схемах, если посмотрите, презентацию я вам послал, там они иногда вот аватар, аватар студент, аватар тичер, он третья персона есть, эксперт, который следит за этим процессом. Называется expert of control. Mm-hmm. Now, expert control, this is a teacher, life teacher, or program? No, this program. Now all avatar teacher, avatar student, expert of control, this is all program. Program. No life. Only use experience from teacher, from... это фактически система, идентифицирующая студента со всеми его недостатками, знаниями, knowledge и так далее. Вот поэтому вот сотрудничество с ведущим нашего семинара мне очень интересно. Вот я тот день презентацию слушал, мне очень понравилось. Просто тогда связь была плохая и не было вот... возможности. Да, ну это же система, да. Вардан, это же система на уровне искусственного интеллекта. Да, вот эти наши тамичи как раз большие специалисты, ведущие специалисты в области искусственного интеллекта. Большие специалисты. Вот этот профессор Кориков, ему уже 72-й год пошел, вот это гений. Скромный гений. Вот мне очень повезло, что он, у меня вот такие. И, кстати, профессор Бершанский, он вообще 37-го года. В общем, очень интересные люди. И нас, когда пытаются списать, очень плохо, неправильно делают. Поэтому вот я всегда вам говорил, что в 60 лет у меня началась вторая жизнь. Мне очень приятно. Вот есть вы, и вот сейчас уверен, и наш ведущий есть. Спасибо вам. Спасибо большое. Это очень интересно, так неожиданно, да, как-то открылось это. Мы тоже этим занимаемся, и естественно, что другой опыт, он очень полезен и для собственного развития, для понимания тоже того, что ты сам делаешь. И тем более, что вы, если правильно понял, то
действительно новое дыхание в жизни получается с этой системой, да, и вы это проводите на большом расстоянии занятия, плюс элементы интеллектуальной системы, искусственного интеллекта здесь действительно внедряется, плюс действительно вопрос, как автоматизировать в какой-то степени процесс, иначе постоянно сидеть в интернете, проводить эти занятия, очень тяжело. И вот идея автоматизации, это очень интересная идея. Как раз. Спасибо вам большое за вашу подсказку и с огромным удовольствием поделим, как бы хотели бы узнать побольше. Обязательно. Я вот пришлю на адрес ведущего мои труды, которые я вам показал. Они открыты, хотя Азия Глобал их продает каждую главу за $37. Но это не важно. Я вам пришлю то, что у меня есть, как авторские экземпляры. Вы их посмотрите, как раз и с точки зрения английского вам они очень будут полезны. Спасибо большое. Спасибо. Кстати, я в студенческое время был в Ереване, и мне так запомнились эти поющие фонтаны. Я первый раз тогда увидел поющие фонтаны. Это что-то. Вот. Ну, их сделали студенты нашего политехнического института. Это была обыкновенная, это как это называлось? Эта система. Ну, цветомузыка. Да, цветомузыка. Цветомузыка, и отличие в том, что если там и насосы там включались, выключались, вот именно в этом ритме. Я тогда был студентом и, в общем, участвовал в этих работах. Я по специальности, моя основная специальность, инженер электронной техники. Хотя кандидатская и докторская диссертации по управлению. Спасибо большое. Если пришлете приглашение, то в следующее воскресенье в 7 утра по Москве я лично сам с удовольствием приму участие. Нет. Это будет не следующее воскресенье, а, наверное, будет где-то в среду в 7 часов вечера по Москве. А, в среду, да? Ближайшую среду. Да, 22-го. Среда, нет, по-моему, 22-го? Четверг, кажется. 21-го. Ну, четверг. Среда. Ну, четверг. Среда. Не, среда. Да. Это для меня будет уже четверг. А, потому что у меня 2 часа ночи будет. 23-го. Для вас будет 22-го. Но это чисто пробный семинар, когда я вот этим студентам буду объяснять, что такое вебинар, как мы будем работать, потому что рабочие тетради уже на кафедре, им раздадут начало семестра. Спасибо, Гуна. Важно, интересно. Интересно, да, очень интересно. Хорошо, давайте сейчас перейдем к докладу нашего профессора. С большим удовольствием, спасибо. Так, мне надо... I need to take my presentation, что ли, да? Сейчас попробую, просто на начало не загружу. Так, я сейчас пытаюсь перейти на начало. Что-то сейчас я попробую заново. Давайте заново попробуем загрузить. Хорошо. Так, good afternoon, dear colleague. Winter has come in Moscow. Congratulate you all. You hear me? Yes, of course. Yes. А то молчание я испугал. Так, сейчас. Так вот, our teacher, actor, will fly tomorrow from summer to winter by plane. Am I right? Где он есть? No, I will fly from winter to another winter. Yes.
I think your what temperature in your place? In Moscow is 15 degree zero. Minus 15? Ну, 15 градусов у нас мороза. Ну, Сиднее минус 30. Плюс 30. Сиднее плюс 30. Ой, it's very hot. In my city now today is 27. 27 градусов. About zero. About zero. Hector. Yes, above zero, 27. Plus 27. I hate this temperature and weather. Так. Ну, I think так. Значит, а где же здесь? Я сейчас даже у себя свет выключу, а то мне жарко уже. In this slide you can see my contact and information resource. The name of my topic is base prepare and realization distant video lesson. Вот, Эктор, пожалуйста, смотри, потому что это я сам сочинил. Могут очень много ошибок, и поэтому ошибки хорошо бы сразу подправлять. А вы мне пришлите, я вам переведу. Вы заняты очень. How could you translate? How could you translate these in Russian? The base prepare and realization distant video lesson. Yes. Thank you. Значит, in Russia, the new law about education in Russia. Number 273 has opened up a great opportunity for further development distant learning in Russia. Distant learning, you know, has many positive properties that saving of forces and means, personality, accessibility and other. I would like to hear from you about other positive properties. Do you know about it? Please say, write in the chat. What positive properties have a distant learning? It's very important for me. I know about economy, personalization and what accessibility, доступность. Я не знаю правильно. А вот еще, what else? Promote lifelong learning. Promote это что у нас перевод? Поддерживает, да. Support life learning, ну, promote. Support, это, yeah, support, promote, ага. Thank you very much. Всю жизнь учиться. Ну, это вот, я, кстати, I would like say a great compliment my colleague Vardan. It's a very, very, very good man. He has a lot of article and other works. He готов поделиться. Вот как сказать? He's ready to share. Sure. He's ready to share with other people. Other people. Это, как сказать, человек советской закалки, вот еще, знаете, вот, который мог отдавать все
все, что он имеет, все отдавать. А, да, вот это, здесь лучший представитель МОК, массовых курсов. Идеи открыты. Open resource, да. This is a pioneer of open educational resource. Так, значит, так вот, positive properties allows using this education technology in face-to-face and blended смешанном training model. Face-to-face, а я что написал? А, да, yes. This mistake, face-to-face, yes. Thank you very much. Вот, значит, blended тоже ошибка, да? Ну-ка, подожди, где там? Blended, yes, thank you very much. Но зато это показывает, что я сам писал вот из головы, сколько ошибок. There are a lot of mistakes. This allows using distant education technology. Так, face, опять ошибка, да, это повторение. Значит, вебинар is very, very important instrument in the hand of teacher. Currently, webinar is the most widespread and effective remote lesson. That is why I think and I planned to create a new course about technology webinar. Many teacher want to use this instrument, use webinar in our pedagogical practice, but they don't can webinar because they don't may use it. Да? Так, наверное. Вот. Значит, aims of the course. Значит, after using my course, this course may be blended learning and maybe only distant model. То есть курс предусматривает и дистанционный, и смешанный вариант. Значит, after this course, my students will have aims. First, will have some aims. First, know the historical aspects. Значит, concept. Follow objectives. First, know historical and concept. And feature of Russian is this is. А, теперь листается. Aims. Так, ага, все. Four times. Be capable. Вот правильно я говорю. Возможность be capable of forming a workplace of instruction. Формировать место. Непонятно. Еще раз. Непонятно. Как по-русски? По-русски формировать, ну, сделать место для себя. Освещение, правильность, посадка перед веб-камерой. То есть иметь возможность, способность составить правильно место, рабочее место.
освещение. А, да, понял, да. Вот сидеть прямо там. Be capable of forming a workplace for instructor. Be capable of forming a workplace for instructor. Yeah, понятно, да. Yeah, it's good, understandable. Требуется пояснение. Но это вот в программе я рассказал более подробно. Так, знания. Вот правильно сказано? Знания о психо and педагогical feature activities. Правильно, yeah, you're right. During a webinar. То есть вот психолого-педагогические деятельность, вот как правильно сидеть, действовать, значит, во время вебинара. Ой, хотя я сейчас ничего не выполняю, эти требования, но это, в общем, так нужно. Ну вот, теперь, what I would like to tell about content this program. Topic one, you can see, distant learning, значит, education technology, значит, this is theoretical part. Internet and education. Theme two, it's internet video service. This I would like to teach to tell about some platform and pedagogical and technical properties this platform. And theme three, this is подходы, да, методические подходы подготовки вебинара. Methodical approaches, правильно, да, methodical approaches. Approaches, preparation of the webinar. Я знаю, если подходы у англичан, это чисто русское, вот, подходы или методики, просто простые, рекомендации. Вот, наверное, здесь надо было сказать методические рекомендации, methodical recommendations. Methodological recommendation. Recommendation in the preparation, при подготовке и проведении вебинара. Ну, в общем, что-то я здесь накрутил, по-английски сам не пойму. Ну вот, и theme four, this practical work, it's a very, very important, important work. I had experimental experience, опыт experience, да? For this, experimental experience. Experimental, да? I use the platform imind.com. imind.com. .com, yes. I, значит, my student делятся на пары. Значит, the students of divide into pairs. Divide on the pair and make webinar, prepare the webinar and teach each other in this system imind.com. I and teacher control this process или are controlling this process. Значит, вот правильно я сказал. Значит, каждый, я делю группу на пары, и они делают друг другу проводят вебинар. Они друг другу проверяют, да? They check each other. Нет, смотрите, они проводят, каждый готовит вебинар, и другой слушает. После они меняются, и другой готовит свой вебинар, и он проводит перед другим. То есть каждый делает вебинар и тренируется друг на друге парами. Вот это понятно, я сказал, так, хотя бы по-русски. То есть группа делится на пары, и каждый проводит свой, готовит свой индивидуальный вебинар и проводит другому. А я присутствую и смотрю, исправляю ошибки. Почему это так сделано? Потому что система бесплатно только для трех человек дается на 7 дней. Да, да, понял, да, да. So it's like a more like a pair work. Идея такая. Yes, pair work, yes. Because I don't pay this pay money this system for use this system. Ой, я уж прям вспотел весь. Так, сейчас я. Ну вот conclusions. Значит, I had no time to prepare a full report, so I will report part
я так, через стол, так, я буду, я продолжу на следующем занятии. Right, занятии. Yes, I will write another second part. Okay. First part, my report. Так, значит. Okay, all right. Thank you for your attention, my dear colleague. Okay, thank you very much. Надо. Ты прекрасный учитель, актер. Хотя я понял, что я ничего тут не сказал. Я весь мокрый от усилия, но ничего, в общем, попытался сделать как мог, да. I think maybe Bronius you have some questions. Он пропал куда-то. Что-то Бронис там за. Не, я здесь. I'm sorry. Yes. Okay, professor. Do you like to have webinars? Ой, I'm sorry. Do you like? Yes. Do you like to have webinars? Internet webinars? Do you like to take? Очень большое эхо. We have a lot of echo. I don't hear you. Do you like to take internet webinars? А вот смотри, do you like? Ты любишь использовать вебинары? Вам нравится проводить? Да. Do you like or not? Do you like it or? I like it because this very hard. And I must use this form of lesson. And I привык уже. I как привычка, привык. I get used to. I get you. Напиши. I get used. I get used to. Вот. This is very useful. And да, пожалуй, да. How much time do you spend every day? Every day, now. Or every week? When I have a student, ну сейчас каникулы, да? And this next semester I will have one or two webinar. Four or three webinar принимаю участие, то есть я два вебинара провожу, take part, да, правильно, значит, один-два провожу и два-три просто слушаю вебинара, это очень интересно. During all semester during all week? Always, как сказать, почти. During the semester? I have Moscow State University. I work in Moscow State University and I was invited for other university. For example, I had a lesson, webinar in Нефтяной университет, Уфимский University of Oil, да, нефтяной, of Oil University. They invite me for webinar. For webinar. Правильно я сказал? Они приглашают. On which subject? Subject. About distant learning. History distant learning, ну как, вводный курс такой.
introductory course. Основные понятия, вот как сказать, основные понятия, вводный курс, да. Fundamentals, fundamentals of distance education. Yes, yes. А мне, presentation and real course make. Значит, это много преподавателей было, я как бы введение несколько вебинаров, а после меня учили, как делать ОМК, учебно-методические комплексы, значит, контент, how make of content, how make of test it and other, etc. Okay. Thank you very much. Неужели я понятно, что ты сказал? Потому что я что-то... And next week we are waiting for another presentation, maybe the second part of your presentation. And Bronius, are you going to make any other presentation next week? Maybe. If you help me. Yes, of course, I will help you. Because I will be in Moscow. Потом. You come. Подожди, как сказать? Ты уже приедешь, да? Is it very cold in Moscow now? Да, and will have Bronius to prepare this presentation. Bronius, help you. Oh my God! Minus 20 degrees? Yes! I will die! Yes! Yes! I don't want Moscow! You like Moscow winter? Yeah, I like snow. I like snow very much. Yes. In Moscow, you тебя ждет. You wait. Yeah, but not very cold. Yeah. Great. Okay, thank you very much. I think maybe see you next week. Hopefully, I will be in Moscow. Till then, goodbye. Валерий Михайлович, what is your life? Thank you very much. Thank you. It was very interesting for me. Сан Саныч, Артур и Богдан. Thank you, Bronius, for invitation. It was very interesting. Thank you. And maybe next time maybe you could make a presentation for us. Валерий Михайлович, I think it's very interesting to prepare a presentation about our project, new project. No, not yet. Not yet? Some later. I will prepare. And now, not yet. Would you tell us about your center? Бронь, ничего не слышно, эхо большое. Подожди. Ну, Валерий Михайлович, нет, сейчас поэтому эхо. Значит, I would like to hear from Валерий Михайлович story about your center. I will try. Good for you. Ну хорошо. Спасибо, ребята. Okay. Спасибо большое. Это Бронис, спасибо тебе большое за организацию этого мероприятия. Ну, уже у нас система появилась такая, уже неплохо уже идет. Вот. Разогрели. Продолжим. Thank you very much. Bye-bye. Bye-bye. See you later. Thank you. See you later.